И еще появилась одна проблема, о которой я забыл, но она мне напомнила. Когда я снимал 10-й GoPro, у меня все съемки идут камера на груди. Но дело в том, что камера на груди прикручена к застежке на груди шарниром. И когда я хочу показать что-то повыше или пониже, я начинаю вот двигать камеру. Наверное, сейчас будете слышать. Шарнир скрипит. Я его не слышу, что он скрипит. Но дело в том, что микрофон это находится на камере. И камера, получается, что она жестко соединена через шарнир с застежкой. И когда я стараюсь опустить камеру пониже или поднять ее повыше, она скрипит. И от этого не избавиться. Единственное, надо найти такое соединение застежки на груди с камерой, которое бы было без шарниров. Ну, типа как кусок резинового шланга. Соединил его, и можно и пониже, и повыше. Скрипеть нечему. А здесь это не получается. В 10-ке был единственный выход с этого положения. Микрофон-петличка. Что я и сделал. Купил медиамодуль. Вставил петличку в микрофон. В медиамодуль. Микрофон на воротник. И двигай как ты хочешь эту камеру. Пусть она скрипит, но этот скрип в микрофон, который на воротнике, совершенно не передается. Вот таким образом я выходил из этого положения. Но в 10-ке был плохой звук в самой камере. В 12-й версии звук хороший. Но дело в том, что камера на груди думана как? Я так думаю, что если камера на груди, она поставлена, закручена в одном положении, и ты камеру не трогаешь. Только едешь, как ты хочешь, или идешь, ни выше, ни ниже ты ее не опускаешь, поэтому она и не скрипит. У меня так не получается. Если я иду вот по тропинке, я хочу показать какие-то цветочки. Я вынужден камеру опустить вниз. Вот цветочки. И потом вернуть ее в обратное положение. Это все скрип. Значит, как мне от этого скрипа избавиться на 12-й камере? Значит, появился еще один вариант. Медиамодуль. Ну, от 10-ки он к 12-му подходит. Мне, как говорится, денежные затраты 0. Микрофон есть. Но опять же, этот лишний провод болтается. Ужасно не нравится. Второй вариант. Появился Bluetooth на 12-й камере. И если найти Bluetooth микрофон, то тогда получается беспроводное соединение между камерой и петличкой. И вопрос решен. Я нашел один микрофон. И поискал на ютубе. Тест этого микрофона один товарищ сделал. Именно на 12-й камере. Работает. Все хорошо. Звук хороший. Но только одно но. Цена. Цена этого микрофона 100 евро. Ну, цена медиамодуля тоже была 100 евро. Так что страшного ничего нету. Но я попробовал еще один вариант. В одной из своих прогулок я его продемонстрирую. Это гарнитура, которая вставляется в ухо. Оказывается, в этих всех гарнитурах, которые из ушей торчат, есть микрофоны. Не только наушники, но и микрофоны. Один такой вариант у меня есть дома. Я просто решил попробовать, что это такое. И купил какой первый попавшийся, по-моему, за 12 евро, что ли.
на Алиэкспресс. И попробовал, да. Камера этот наушник распознает. Появляется Bluetooth соединение. Но дело в том, что звук-то не очень какой-то. Ну, я вообще вам продемонстрирую. В одной из своих прогулок я это сделаю.